Процесс на месте не стоит. Задняя часть подросла. Появилась уже задвижечка. Дверки установлены две. Вот с этой стороны как камин будет. Сейчас еще повыше поднимется. С передней же части все гораздо интереснее. Уже готова перемычка. Консольный ряд. Здесь точеный угол завершился капелькой. Дальше перешел в точеный ряд вот такой. Это еще пока только заготовка. Раскладка на сухую. Дальше прямой рядик и все уже. Сверху установится еще одна дверка. Будет интересно.